обыкновенно тойота Toyota Corolla. Но цвет, короче, такой необыкновенный. Я хотела черную. А Стив присылает, я жду, дома была, он мне присылает фотки вот, ну, другого цвета. Я такая, не, ну, черная круче выглядит, не так черную хотелось. Потом, что с нема, нема никаких сообщений, потом пишет мне. Будет вот такая, черная не будет. Ну хорошо, проезжая с, таким цветом машина. Но я не могу ее описать. Я сниму и тут вставочки ставлю. Я не могу этот цвет описать. Он какой-то серо зелено голубой вот такие И говорит, что черных не было, но они сделали скидку. Мол, Стивен сказал, моя жена очень расстроится, и я не хотел бы ее расстраивать, она хочет черную. А они, ну, короче, мы делаем, я не знаю, сколько скидки, но купил за, не за наличку, а как за полную стоимость, никакого, бо там тоже писали, не брал он какие кредиты, он просто заплатил, купил машину новую, салона 25-го года. Только похвасталась. Сейчас начну писать. Навью, прям седая в салон, а она ну, пахнет, еще какие-то там налипкие сразу же затонировал окна. Мол, окна, стекла не опускайте три дня. Ну, прям новенькая. А, а тут что со старой сделал? Поехал в понедельник, значит, они говорят, что ну, вот, ремонт будет стоить от трех до четырех тысяч. Ну, то есть, в чем смысл ее, короче, делать, ремонтировать? Ты заплатишь за ремонт 3-4 тысячи, а потом ты ее за 3-4 тысячи сможешь продать. Ну, она уже... Он нею пользовался, он казав, год 9 еще. 7 9. И он купил ее, не новую, вот ту старую машину, я за старую расскажу. Короче, там у нее уже пробега нормально, Прослужила, она своей отслужила. Машинка не ломалась. Там чуть-чуть там был подшипник полетел. Она очень классная, маневренная Мини Купер. Она выглядит смешно маленькая, но есть любители этих машин, и Стивен, она очень маневренная. Она такая, Стивен вообще очень классный водитель. Он соблюдает правила, но он не, немедленный. медленный. Он состоит на светофоре, и уже руку держа заранее на руле, на пибикалке, вдруг там кто из за секундочку там что-то замедлится. Он очень идет так, такой маневренный. И эта машина была маленькая, вот она для города была вообще перфектна. Не ее вот так везде, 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 и она скоростная. Ну, не то, что, она, но она хорошо ездила быстро и маневренная. Ой, времени хватает сейчас. И маневренная, значит, она была. Ну, что, короче, нема толку, что с ней ее ремонтировать. <коспаливаться> Тут есть такие организации, которые скупляют такие машины. И там дальше вы нарешаете, либо ее отремонтировать, продать можно, либо на запчасти, ну, это уже их не проблема. И, в общем, он отдал, продал ее там, ой, я даже не спрашиваю, я не спрашиваю, мне, а что даже цену спрашиваю. Не знаю, за сколько он ее продал, ну, просто, наверное, на запчасти, я не знаю, может, тысячи три. Вот, и, и когда он это, за ней поехал, и там что-то хозяина, хозяина не было, и он сидел и ждал, дождь был, Ведь я сидела в машине и смотрел на Свою стару машину, а взаді в нас ж тризуб. Стівен купив на Амазоні тризуб'. Та хтось бачив, то хто той бачив. І приліпив приліпів ззаду возлі ну, такий Познавательний знак, що тут він возить Українку. Він вот. каже: я дивлюся на свою машину, стару, і розумію, що треба купити новий тризуб. Він якраз приїжджає, а я не читала з ваших коментарів, і ви пишете, валя, тризуб, треба ж тризуб забрати. Ну його не забереш, його вже там не. ну, що там коврять його, його раз не І, в общем, Стівен каже: я заказав на Амазоні новий тризуб, і буде у нас на новій машині тризуб. Я сказав, що всі бачили, що я вожу красиву жінку з України. Вот.